Чихание в истории. Сегодня, когда человек рядом с нами чихает, мы говорим «будьте здоровы». Говорить что-то человеку после чихания, оказывается, это древняя традиция. Евреи говорят «доброй жизни». Римляне говорили «да сбережет тебя Юпитер». Греки желали долгой жизни. Индийцы говорят «жизнь с тобою». А вот фраза «благослови тебя Господь» появилась в VI веке благодаря папе римскому Григорию Великому во время чумы. Существует также версия, где не обошлось без суеверий. По некоторым убеждениям, во время чихания душа покидала тело через нос, и фраза «благослови тебя Господь» должна была отпугнуть дьявола, который пытался забрать вылетевшую душу. Надеюсь, что эти истории были интересными. Будьте благословенны и здоровы.